Девочки, я не верю, что я нашла это на ВБ. Мне нужно платье в коктейльном стиле на девичник подружки. Вместе будем примерять и смотреть. Девочки, очень нежно, воздушно. Здесь лучше подобрать волосы. Следующее платье. Очень эффектные рукава. Сидит потрясающе, но оно светится. Следующий лот. Все плотно, ничего не светится. Благодаря шнуровочке формируется очень красивая талия. Маленькое черное платье. Я себя чувствую какой-то статуэткой. Я очень давно хотела примерить это платье, но не решалась из-за того, что мне казалось, что здесь громоздкий верх. Хорошо, что я взяла. Мне нравится. Здесь только что-то покалывает. Чуть-чуть шовчики ощущаются. Сидит хорошо. Снизу у нас шортики идут. Ничего не просвечивается.